Всем привет, мои дорогие! Сегодня я хочу поделиться с вами довольно-таки необычным видео на своем канале. И это будет рецепт приготовления сиропа от кашля в домашних условиях из натуральных продуктов. Этот рецепт я еще помню из детства. Черная редька есть довольно-таки хорошим природным средством, которое помогает выводить мокроты из бронхов и легких. Наиболее действенным при лечении кашля считается использование не молодой, а проросшей большого размера редьки. Такой корнеплод содержит максимальное количество целебных минералов и витаминов. Вот сейчас я вам покажу, какая у меня редька довольно-таки большого размера. Она не потрескалась, ничего. Дальше нужно с этой редьки я отрезаю верхушку и вынимаем сердцевину. Как вы уже знаете, у меня есть маленькие дети, они постоянно, как ни один, так другой, постоянно кашляют, и уже вот эти вот все синтетические препараты уже надоели. И я начала давать им такой натуральный сироп от кашля, и вы знаете, помогает. Дальше мы наполняем редис медом на 2/3 части. Как мы знаем, мед, так же как и редька, является природным антибиотиком, который содержит всю таблицу Менделеева. Это натуральные и природные лекарства, подаренные нам самой природой, и грех не использоваться вот такими вот свойствами. Медом нужно наполнять редис не полностью, а на 2/3 части. Закрываем и оставляем на 3-4 часа. Обычно я готовлю этот сироп на ночь. Я оставляю на ночь, за ночь редька отдает весь свой сок, и утром уже можно пить готовый сироп от кашля и от простуды. Также оставшуюся сердцевинку я не выбрасываю, а разрезаю на мелкие кубики, отправляю в баночку и добавляю также немножечко меда. Вот вы видите, уже настало утро, сколько сока отдала редька. Я редьку переворачиваю в чистый стакан, чтобы весь сок сбежал сюда. И вот вы видите, я открываю баночку, здесь тоже есть сок, на один прием будет как раз. Этот редис можно использовать 2-3 раза. Больше не используйте, потому что не будет в ней сока, она с каждым разом будет все более вялая и вялая. Я даю этот сироп своим маленьким детям, им чуть-чуть больше, чем годик, но прежде чем давать маленьким деткам вот такой вот сок из редьки и меда, вы должны убедиться, что у вашего малыша нет аллергии на мед, поскольку мед является довольно-таки сильным аллергеном. Я в этом уже уверена, что у моих малышей аллергии на мед нет, поэтому я спокойной душой могу давать им вот такой вот натуральный и хороший сиропчик от кашля. Я тоже довольно-таки часто болею и сама пью такой сироп. Для маленьких деток давайте по 1 чайной ложке 3-4 раза после еды. А если вы готовите сироп себе, берите 1 столовую ложку и точно так же 3-4 раза в день, после где-то минут 15-20 после еды. Вот такое вот видео. Если вам понравилось это видео и стало для вас полезным, я буду очень рада.